скоро. Когда ты остаешься одна в незнакомом городе. Девушка, не надо притворяться тупее, чем вы есть. Но нет у меня денег. Вот дурёха, давай смотри. Начинаются приключения. А я вас видела, Настя. И случайная встреча может изменить всю твою судьбу. Как же мне хорошо с вами, друзья. Оставайся в Москве. Устроишься куда-нибудь на работу. Да я и пою неплохо. Ты не заметил, как он ушел? Кто? Павел. Ты что, с ума сошла? Да уйди. По просьбе не забудешь? Когда я забывал? У отца у меня нет. Он умер. Надеюсь, жив. Устрой вот эту девочку. Что девушка умеет? Ничего особенного. Будешь работать в салоне красоты, Виктория. Вот это правильно. Салон красоты. Скоро на ТВ Рус.